Ребят, это полный капец. Тут полная метель. В глаза попадает метель. Сейчас, вот так. Все. Тут просто реально полная метель. На камере это наверх не видно. Короче, вот. Куски снега. Тут сейчас полная метель, вот. Я не знаю, что мне сейчас делать. Ведь на мой телефон летит целая толпа метелей. Помогите, пожалуйста. Ладно. Всем пока, мои печенюшки. Ребята, я все-таки не придумала заканчивать ролик, потому что реально полный капец. Снег пошел осенью. Это как? Снег пошел осенью. А что, сейчас еще осень? Ой, весной. Не туда. Да. Идем. Капец. Это полный капец. Тут просто полная метель. Капец, весной метель. Метель? Или метели? Метель. Тут просто метель снежинок какая-то. Сейчас я вам покажу. Вот. Тут полная борьба. Мне страшно. Господи. Ребят, помогите, потому что я не знаю, что мне сейчас делать. Мне без перчаток. У меня руки сейчас просто отвалятся, ноги отвалятся, потому что у меня в портфеле еще и ботинки нафиг. Мне реально там нафиг ботинки. Я не знаю, что мне делать. Я просто очень просила завезти ботинки в портфель. Теперь у меня портфель, беременный. Ладно, сейчас точно. Всем пока-пока. Увидимся в следующем видео. Всем пока-пока. Печенюшки мои.